Здравствуйте, я врач-пульмонолог, и давайте сегодня обсудим, что делать с пациентом, у которого были выслушаны аускультативно хрипы. Итак, обычно пациенты приходят к врачу с жалобой на то, что его беспокоит кашель. Кто-то может сразу сказать, что ощущение каких-то хрипов или свистов в грудной клетке. Ну и иногда пациенты жалуются на то, что бывает тяжело дышать, на затрудненное дыхание, одышку. Ну, то есть жалобы примерно бывают вот такие. Иногда жалоба может быть только одна из перечисленного списка. Но обычно, когда врач проводит аускультацию, он выслушивает какие-то хрипы, и часто у него бывают проблемы. Он не знает, что назначить дальше. Либо по классике, как это очень часто бывает, и было в моей собственной практике, пациенту назначали сразу антибиотики. То есть не ингаляторы, не ингаляции через небулайзер, а сразу антибактериальные препараты. Тут хочется сразу отметить и сказать, что на самом деле антибактериальные препараты должны назначаться строго, когда есть установленная бактериальная инфекция. Либо пациент приносит снимок, рентгенографию органов грудной клетки, и тогда, если есть признаки инфекции, да, тогда назначаются обычно антибиотики, либо это какой-то клинический анализ крови с лейкоцитозом, увеличением уровня сои, высокий С-реактивный белок, по клиническим рекомендациям острый бронхит, который выложен на сайте Российского респираторного общества, бактериальной предполагается инфекция, если С-реактивный белок выше 50. Вот. Либо пациент принес общий анализ мокроты, и в этом анализе мокроты написано о том, что тоже есть признаки бактериального воспаления, повышенные лейкоциты, много различной флоры, и изменение характера самой мокроты. Вот. Да, в таких случаях пациенту назначается антибактериальный препарат, но все же не стоит забывать о том, что симптоматическая терапия хрипов направлена именно на то, чтобы бронхоспазм устранить. Поэтому сегодня в этом видео мы будем конкретно говорить именно про бронхолитики. Это М-холинолитики и бета-агонисты, селективные. В самом начале хочется вообще в целом показать, как обычно бывают на звук, какие бывают, точнее, те самые хрипы, которые выслушивают врачи. Посмотреть это можно просто если ввести ВКонтакте слово «сухие хрипы» в разделе «Музыка», и выходит очень много вариантов, например, вот такой вот, именно с сухими хрипами. Могут быть такие. На самом деле вариантов немало. Итак, давайте начнем и поговорим, наверное, сначала про препараты, которые очень часто назначали ранее, иногда их назначают сейчас. Чаще всего эти препараты назначаются пациентам в дневном стационаре, поликлиник по месту жительства. Иногда, конечно, это могут быть какие-то частные клиники. Про препарат эофилин. Очень многие из вас про него знают, явно слышали, его вводят кому-то курсами. Если у пациента, например, там бронхиальная астма, иногда какие-то пациенты, которые вообще не используют ингалятор, думают, что лечение бронхиальной астмы – это курсовое лечение, и лечить его нужно один раз в год, точнее, пользоваться лекарственными препаратами один раз в год, и то, что, например, их постоянно беспокоят хрипы, то пациенты об этом забывают. Так вот, пациентам, например, с острым обструктивным бронхитом могут тоже назначить препарат эофилин. Лучше его не назначать, потому что на самом деле эофилин обладает некоторыми не очень хорошими воздействиями. На фоне его приема может наблюдаться тошнота, головокружение, могут быть даже рвота, аритмии, и вообще в целом риск передозировки большой даже при том, что там дозу совсем немного могут увеличить. Поэтому бета-агонисты в этом случае действуют преимущественно на бронхи, у них будет меньше эффектов на сердечно-сосудистую систему, на ЦНС. Они быстрее начинают действовать через 5-10 минут, в то время как эофилину нужно 30 минут для начала действия. Вот. И на сегодня предпочтительны именно бета-2 агонисты, или М-холинолитики, если вообще выбирать, как лечить бронхоспазм. Но это так, в целом, такое небольшое вступление, чтобы обозначить сейчас именно роль бронхолитиков. Давайте немножко поговорим про
вот именно сейчас про назначение препаратов. И начнем с инструкции к препарату. С препарата Берадуал, самый более известный на слух, вот, ну, ипротропий абрамид плюс фентерол. Он, конечно, есть и с другими названиями, но давайте сейчас тогда только на нем остановимся. В инструкции на самом деле четко и хорошо прописано, что препарат расслабляет мышцы дыхательных путей и вызывает расширение бронхов. Это тот самый эффект, который бывает необходим при бронхообструктивном синдроме. Если в норме бронхи выглядят так, как они с левой стороны, то есть воздух спокойно проходит, нет никакого отека, нет избыточного количества слизи, нет гипертрофии мышечной оболочки, мышечного слоя, то на самом деле, именно в такой ситуации можно пациенту, например, с симптомами, которые были перечислены в самом начале, ну, например, если у него там есть тяжело отходимая, отделяемая мокрота, можно назначить в целом и муколитика, этого будет достаточно. Но когда есть другие факторы, особенно с гипертрофией мышечного слоя и с отеком слизистой оболочки, то тут муколитики не помогут, и поэтому должен быть прием бронхолитика. Это может быть препарат ипротропий абрамид, это может быть препарат фенотерол, это может быть сальбутамол, да, или комбинация этих препаратов. То есть это важно. О том, как их назначать, оставлю картинку в конце этого видео по кратности, по количеству дозировок, чтобы было удобно сделать скрин. Вот. По поводу именно муколитиков пойдем немножко подальше. Давайте на амброксоле остановимся, потому что в ингаляциях чаще всего назначают именно этот препарат. Вот, пациенты точно так же приходят, обычно говорят, да вот, ингаляции были, спрашиваю, с чем, они говорят, были с амброксолом. У амброксола в инструкции к препарату ничего не написано про эффект расширения бронхов, ни слова, только то, что он необходим для выведения вязкой мокроты. Ну, при самых различных и при острых состояниях, и при обострении каких-то хронических патологий, например, хобл, бронхоэктазов, ну и тому подобное. То есть этот препарат в данной ситуации можно просто принимать внутрь и не обязательно делать с ним ингаляции, потому что эффект, этот прием внутрь будет, в принципе, довольно-таки хороший, нормальный, а на ингаляцию пациент потратит, минут 10. А вот если вы ему там еще параллельно назначаете ингаляции с берадуалом, а кто-то еще назначает пульмикорд и делит эти ингаляции, 3 ингаляции, и так делать 3 раза в сутки, но это очень много времени занимает, и это снижает комплаенс пациентов. То есть они менее привержены бывают к лечению, они не хотят, они говорят, да ну, это так много времени занимает, вот, я не буду, 1 раз в сутки сделаю, и все. А смысла от одной ингаляции в сутки на самом деле чаще всего не бывает, просто препарат действует не 24 часа, они действуют короче, они действуют 6-8 часов, максимум 12, но точно не 24 часа. Вот, и здесь хотелось бы еще отметить, что при частных бронхообструктивных состояниях, если у пациента долгое время как-то игнорировались его вот эти вот эпизоды частых бронхообструкций, либо пациент, например, курильщик, ему говорили, да, вот это все из-за сигарет, то, к сожалению, такие частые обострения бронхообструктивного синдрома могут привести к ремоделированию бронхов. То есть это на самом деле действительно неприятная ситуация, когда уже бета-2-агонистам намного тяжелее подействовать на мышечную оболочку. Вот, происходит, часто гипертрофия мышечного слоя, происходит фиброз, утолщение стенки, вот, это опасные необратимые обструкции. Как это предотвратить? Назначить вовремя пациенту бронхолитики, и если это бронхиальная астма, то вовремя назначить ему ингаляционные глюкокортикостероиды, да, то есть местного действия. Всеми известный препарат будесонид или бекламетазон тоже. Вот, поэтому ремоделирование, к большому сожалению, ведет к необратимому снижению функций легких. По поводу небулайзерной терапии хочется отметить один момент. Есть уже группа пациентов, которые приходят и говорят о том, что они в целом уже попользовались небулайзером. Может быть, даже кто-то использовал и тот же самый ипротропий абрамид с фенотеролом, или там, например, использовал сальбутамол, к примеру, с пульмикортом или без, то есть использовали эти препараты, сказали, что они были неэффективны.
Один момент мы обговорили, что если они один раз в сутки его использовали, то понятное дело, почему этот препарат не подействовал особо так, как должен был подействовать. Либо сроки лечения были недостаточны, например, там 2 дня только, 3 дня сделал, и там только один раз в сутки, или 2 раза в сутки, но с очень большим интервалом каким-то там 15-часовым между ингаляциями. Вот, ну, то есть тут одно дело, понятно, а кто-то может сказать, так вот я делал там 3 раза в сутки, 2 раза в сутки делал, интервал соблюдал, как положено, там Берадуал 20 капель добавил, 30 капель кто-то говорит добавил, вот, и мне, говорит, не помогает, я вообще не понимаю. Ну, наверное, самое главное и самый важный вопрос – это уточнить у пациента, сколько лет его небулайзеру. Если небулайзером пользуется практически вся семья и пользуется часто, или хотя бы периодически, но несколько раз в год пользуется кто-то, даже иногда ингаляции с физраствором тоже считаются, просто с обычным физраствором, как бы все равно небулайзер эксплуатируются. И небулайзеры должны проходить свое техобслуживание, они портятся, вроде бы как бы так чисто технически, на вид, на звук они работают так, как работали в самом начале, но с учетом того, что они уже технически плохо себя, ну, похуже, в общем, стали производить вот этот вот лекарственный аэрозоль, то ингаляция бывает неэффективна. Либо пациенты говорят, что они, например, дышали через маску, дышали носом, тоже ингаляция будет неэффективна. Потому что маска тоже на самом деле должна обладать своими определенными критериями. Первое, в маске не должно быть дырок, маска должна плотно прилегать к полости рта. Да, там могут быть такие определенные клапаны, но явно не какие-то такие большие дырки, потому что просто часть аэрозоля будет уходить в помещение, в котором находится пациент и делает эту ингаляцию. И это самое основное, да, из вопросов, которые стоит задать пациенту и понять, почему были эти ингаляции неэффективны. Ну и вот в конце, на самом деле, самое основное, да, сделать выводы, что в таких ситуациях используем. С учетом всей той клинической картины, которая была выше сказана, приведена, сухие хрипы, не надо назначать в первую очередь антибиотик, надо сначала убедиться, что есть бактериальная инфекция. Лазолван тоже в стороночку для ингаляции, просто там для приема внутрь, пожалуйста. Первое, что нужно назначить, это все-таки бронхолитик, и симптоматически тогда пациенту мы назначаем необходимую терапию, и тогда его клиническая картина становится намного лучше, чем была. Ну, на этом все. Всем всего хорошего. Если есть какие-то вопросы, задавайте их в комментариях. Запишу свое сердце на секцию плавания, оно же слабое. Сдам в ремонт свою крышу, чтоб больше не ехала, как у Чехова. Всем вышлю сигнал, точный сигнал моего времени.